люди общаются, везде какие-то запахи, везде что-то готовят. Хотят весенние новые фотографии или видео для... Как-то неудачно это все дело сделал, как-то неудачно упал и в итоге перерезал сонную артерию. Пересадили деревья, пересадили каштаны, уменьшили их количество. Они успешно потом все позасыхали. Солодко, тихо, пикантный десерт. Это по ценам у нас. Ну, а я сейчас перекушу киевской препечкой. Вот так вот у нас она выглядит. Извиняюсь, что я ее уже обглодал. Вот такой вот вертел у нас. Видите? Все крутится, жира. Все вкусно пахнет. Друзья, всем привет! Паша на связи, Киев, Украина. За окном у нас 8 апреля. Я нахожусь в центре на Крещатике, на Майдане Незалежности. И на календаре у нас понедельник. За окном около, наверное, я даже не знаю, 23 градусов тепла. И сегодня у нас маршрут по центру Киева, в частности по Крещатику. Дойду от Майдана до Бессарабки, посмотрим людей, посмотрим настроение, посмотрим, как живет Киев, обычная жизнь Киева в будний день. Вот смотрите, уже видите, рассекают у нас не только велосипедисты, но и вот такие вот чудо-повозки. Целый день была жара, не знаю, сколько было на солнце, но в тени, наверное, было 20 градусов точно. Целый день я ходил в курточке. Целый день я ходил в футболке и сейчас уже немного приоделся, потому что 6 часов вечера и хочется не замерзнуть, пока я сниму для вас это видео. Обычный будний день, обычный рабочий день людей, которые сейчас 6 часов вечера идут с работы, кто, скорее всего, с работы домой, может быть, в магазин, может быть, на какие-то встречи с друзьями, со знакомыми, тех, кто давно не видел. Последние несколько дней, в частности, вот суббота, воскресенье, Киев расцвел. Почему? Потому что намного стало теплее, намного увеличилось количество, если так можно правильно сказать, без обид, раздетых людей. И это не может не радовать, потому что весна, она должна быть, по сути, весной. Давайте потихоньку двигаться. Проговорим несколько новостей, проговорим, что у нас последние какие события произошли в Киеве и в Украине в целом. И, конечно же, по традиции, если вам интересны мои видео, я буду благодарен за каждый ваш лайк, за каждый ваш палец вверх, за каждый ваш коммент, фидбэк какой-то в виде комментария или в виде ваших мыслей. И за каждую, конечно же, подписку, потому что именно подписка влияет на развитие канала и мотивирует меня для съемки новых видео. Центр Киева, Майдан. С каждым днем, с каждой минутой, с каждым часом количество героев, отдавших свою жизнь за независимость Украины, увеличивается в каждом городе Украины. Я понимаю, что... Да, вот так. Вечер на Крещатике – это в первую очередь тянучка. Это не пробка сплошная, как бывает иногда во время аварий, но это некоторая тянучка. Из последних новостей, которые попали мне на глаза, это какое-то безумие, которое происходило вчера на фуникулере в Киеве. Кстати, кто не смотрел видео с фуникулера, где я катался, показывал вам, обязательно посмотрите. Ссылочку я оставлю под видео или в всплывающей подсказочке. Посмотрите, довольно интересные вещи. Так вот, апокалипсис, который вакханалия, даже не знаю, каким словом это можно назвать, самокатчик, респект таким самокатчикам, которые переходят пешком, да, не просто переезжают, а именно переходят пешком.
Так вот, на фуникулере была резня, если так можно сказать. Первая новость, которая появилась, что кто-то что-то не поделил, разбил стекло и этим осколком перерезал другому горло. Самая последняя новость была о том, что некий человек, относящийся к военным или к госохране, я уж там и не знаю, в перепалке он толкнул какого-то паренька, и тот то ли головой разбил стекло, то ли телом разбил стекло, как-то неудачно это все дело сделал, как-то неудачно упал, и в итоге перерезал сонную артерию. Пока приехала скорая, конечно же, уже спасти никого возможности никакой не было. Друзья, в целом о погоде. О погоде в целом все очень просто. Тепло. Одним словом, да. Тепло, еще не жарко, но уже тепло. И сейчас как раз такой момент, да, такой вот диапазон температурный, когда уже можно и хочется покупать мороженое. Когда хочется покупать мороженое, когда хочется его есть в огромных количествах. Мороженое, кстати, вот для примера, вот такое на развес, да, мороженое за 100 грамм у нас 45 гривен. Вот такое вот мороженое. Сейчас, если встречу в конце нашего маршрута, обязательно себе куплю. Уже полгода не куштував таке морозиво. Люди, если мы присмотримся, да, кто в футболочках, кто в каких-то одежках, но так или иначе выглядит все довольно жарко. Следующая новость, не новость, наверное, даже больше мои наблюдения, что появилось огромное количество учебных авто. И очень смешно это выглядит. И я честно скажу, что я не понимаю, зачем. По новым правилам каждый учебный автомобиль должен быть оборудован буковкой. И если раньше эта буковка именовалась как буковка У, то сейчас она именуется как буковка Н. Вот, кстати, девушки, смотрите, видите, раздают вот такие вот флажки. И сейчас привяжут и попросят донат. Некий донат в размере там от 10, от 20 гривен. Или переводом, или каким-то другим образом. Видите? Раз. И такой вот заработок. Не знаю, какой-то... Мне не нравится такой формат, потому что это как некая обязаловка. А если ты даже откажешься, да, от этого браслетика в виде флажка, то его придется отдать. То есть якобы они дарят бесплатно. Ну, такие правила. По поводу вот этой буковки Н, которая идет взамен буковки У. Раньше буква У что обозначала? Ну, это по логике можно понять, что это учебный автомобиль, да, ученик, учебный автомобиль. Сейчас буковка Н будет обозначать, что это навчальный автомобиль, навчальный, да, то есть не ученик, не учебный, а навчальный. И по сути разницы абсолютно нет, потому что в украинском языке точно так же есть слово учбовый, да? Учбовый автомобиль. Почему не оставить, я не понимаю. И да, я видел уже первые вот такие буковки Н, но их пока что мало. Но самих автомобилей, которые на которых обучаются ребята, да, обучаются ученики, их вот за последние пару недель, вот как совсем потеплело, их, на мой взгляд, количество увеличилось просто в геометрической прогрессии. Я не знаю, ну раз, наверное, в 5, раз в 10 их увеличилось на улицах города. И, кстати, может быть, вам это будет интересно, может быть, не интересно. Сейчас правила сдачи на водительские права смотрите, какой колоритный дед. Такой вот морячок поехал.
правила сдачи на водительские права, они упростились. То есть, если как было раньше, как я сдавал 15 лет раньше на водительские права, ну, ты идешь, записываешься в автошколу, ходишь, 2,5 туда месяца, неважно, учишь ты там что-то, не учишь, просто ты для галочки отбываешь, можно так сказать. Потом ты сдаешь теоретический экзамен в автошколе, потом сдаешь практически внутренний экзамен в самой автошколе, и потом уже непосредственно ты приступаешь к сдаче в ГАИ на тот момент, да. Сейчас все максимально просто, и просто для галочки ходить не обязательно. Ты можешь просто купить книжку, штудировать это все дело дома. По интернету, ПДД, не ПДД, штудировать дома ходить не нужно. Выучил, идешь сдавать водительские, идешь сдавать теорию. Сдал теорию, у тебя есть год для того, чтобы потом сдать практику. Количество сдач теории и практики не ограничено. Ты можешь сдавать хоть 100 раз. Количество пересдач, соответственно, тоже не ограничено. Единственное, оно ограничивается временем. То есть, если ты, допустим, не сдал 3 раза подряд практику, то потом есть некий зазор для того, чтобы, ну, ты, назовем так, подучил, да, или попрактиковался снова на вождении. Только и всего. И если я правильно помню, если я правильно, да, так услышал, то каждая пересдача, каждая новая пересдача водительских, на водительские права, практики именно, она стоит около где-то 700 гривен примерно. И все. Никому ничего платить не нужно, сдавай сколько хочешь раз, без каких-либо проблем, без каких-либо донатов. На мой взгляд, это плюс. Потому что вот эта вот кормушка, которая происходит у людей, она, ну как у людей, у каждых инструкторов, она как бы просто реальная кормушка. Потому что каждый человек раньше, который не сдал 2 раза, он 3-й раз уже сдавать не идет, потому что его отправят на пересдачу, а он платит, и все. В этом и была основная большая проблема. Так, друзья, пока мы с вами идем, я думаю, что вы видите, смотрите по сторонам, люди сидят, сейчас 6 часов вечера, люди загорают, отдыхают с детьми, без детей. Друзья, те, кто говорит о том, что в Киеве нету туристов, вы просто можете, если вы с Киева, вы можете просто остановиться на секундочку и посмотреть количество людей, которые общаются не на украинском, не на русском языке. И все. Для этого не обязательно даже идти куда-то к входу в гостиницы, к входу в рестораны, к входу в отели. Просто центр города, посидели, 5 минуточек, посмотрели и услышали речь туристов. Вот пьяная вишня, нет, не пьяная вишня, это у нас белый налив. Видите, ребята отдыхают. Спереди славнозвісний вот этот вот наш кіоск. Жодного разу я не бачив, щоб там не було черги. Хотя вот именно сегодня, да, будний день, может быть там, конечно, какая-то пересменка, может быть там какой-то технический перерыв, но там сейчас вообще нет очереди. Обычно очередь там достигает, я не знаю, наверное, 30 человек. Суть этого киоска в том, что он продает, если так простыми словами сказать, суши в виде шаурмы. Такой большой вот кусок суши, такой лаваш. Вот там вот он находится, и цена там от 185 гривен за вот этот вот рулет, если я правильно помню. Сейчас подойдем, посмотрим, в чем там загвоздка. Кстати, вот там вот сверху, вон там вот у нас, да, сверху, там киевская перепечка. И когда люди берут киевскую перепечку, формат такой, что вы ее берете, переходите на эту сторону для удобства, ну, кому как.
И тут кто-то поднимается вот там, где стоит девушка в красном одеянии сверху, кто-то на самый верх, вот там, где сидит ребенок, и с видом вот на такие вот прекрасные улицы. Они потом кушают. Давайте посмотрим, подойдем, почему же у нас сегодня тут закрыто и почему нету очереди. Написано график работы вторник, воскресенье с 11 до 9. Ага, все понятно, потому что сегодня это понедельник. Да? Сейчас у нас понедельник, поэтому закрыто. Ну и плюс технические перерывы. Видите, по 20 минут, каждый там около 4 часов. Даже ребята приехали специально на мотоцикле, щоб покуштувати цей чудо фастфуд. Огорчились, наверное, и едут куда-то дальше. Справа у нас остался ЦУМ. Кто не видел точно так же ролик с ЦУМа, обязательно посмотрите. Ссылочка в всплывающей будет или под видео. И там цены, ну, не для простых смертных, да, когда у вас какой-то кроссовок, да, или тапочек стоит под 1000 баксов, я думаю, что это все-таки перебор, чисто на мое усмотрение. Да, вы можете говорить, что нужно больше зарабатывать, чтобы покупать тапок для дома за 1000 баксов. Посмотрите на одежду тех людей, которые много зарабатывают. Посмотрите на взуття тех людей, которые много зарабатывают. Илон Маск, какой-нибудь Билл Гейтс. Посмотрите их интервью, посмотрите их выступления, в чем они выступают. Миллиардеры. Не смотрите на депутатов, не смотрите на политиков, которые вкладывают всю свою зарплату или все свои карманы, да, законно или незаконно наполненные. Это не те люди, на которых нужно ориентироваться. Когда-то Киев в 80-х, далеких 80-х годах, как мне рассказывали, был одним из самых зеленых, если я не ошибаюсь, даже самым зеленым городом Европы. Что касается мира, не утверждаю, но Европы, да, есть такая информация, я ее читал. Ну, то, там полиция кого-то принимает, смотрит, осматривает, проверяет подозрительных личностей. Сейчас Киев после, я не знаю, кто это все пересаживал, то ли Амельченко, я уже в этих мэрах запутался, пересадили деревья, пересадили каштаны, уменьшили их количество, они успешно потом все позасыхали, и, конечно же, все это дело стало таким каменными джунглями. Кому-то это нравится, кому-то это не сильно нравится. Мне, честно говоря, все-таки нравится, когда там, где ты гуляешь или передвигаешься, можно дышать. А дышать можно там, где есть деревья или хоть какая-то зелень. Люди, судя вот сразу, знаете, можно видеть по походке, по скорости передвижения, кто идет именно с работы, да, а кто идет просто прогуливаясь. Да, вот ребята, допустим, на велосипедах, то есть очень большое количество людей, я не знаю, может быть, они где-то рядом живут, или они раньше заканчивают работу. Очень много людей, которые именно вечером на велосипедах выдвигаются на прогулки. Кстати, друзья, интересно, среди подписчиков, среди людей, которые смотрят мои видео, есть ли те, которые вот любят велосипед, любят самокат, любят какие-то, допустим, да, активные, возможно, виды спорта или какие-то, ну, просто экстремальные виды спорта. Не обязательно прям, да, там, кайтсерфинг. Просто вот как вы проводите свое свободное время, если исключить телевизор, да? Парки, шашлыки, самокаты, прогулки, какие-то, я не знаю. Напишите в комментариях, будет интересно почитать. Конечно же, я каждый ваш комментарий читаю, я не на каждый отвечаю, но то, что я вижу, реагирую, воспринимаю, принимаю каждый, это можете даже в этом не сомневаться. Ставлю каждому респект, абсолютно каждому, кто реагирует на мои видео, кто подписывается, потому что каждая подписка – это развитие канала.
И кто оставляет какой-то фидбэк, ставит пальцы вверх, лайки, ну вы это и сами все знаете. Респект вам за то, что уделяете время и смотрите меня. Под этой площадью, под вот этой вот дорогой центральной у нас находится Метроград. Не хочу туда спускаться. Не то место, которое требует огромного количества внимания. Если захотите, найдете на канале видео. Я там гулял по Метрограду, смотрел и показывал вам. Сейчас мы пройдемся по верхам мимо Бессарабки. Вот это вот Бессарабка. Тут же у нас есть магазин Новус. В одном из следующих видео я обязательно загляну в этот чудо-рынок Бессарабку. Давайте ускоримся, попытаемся на зеленый свет пройти. Да, в одном из следующих видео я загляну в Бессарабку, в этот чудо-рынок, в котором цены, как я знаю, космические, в котором не любят ни фотографов, в котором не любят ни операторов, ни камеры, ни телефоны. Я не знаю почему, но живя в 21 веке, остаются все равно такие продавцы, такие люди, которые задают вопрос, а что вы снимаете? Да? Ну, я к таким отношусь с такой легкой ноткой иронии, но все равно вопросы иногда задают. Вот это вот здание, смотрите, вот здание Бессарабки. Сейчас я отойду подальше, чтобы у вас все это дело охватило. Вот такое прекрасное, красивое, интересное здание. Бессарабский рынок в центре Новус. Как видите, фасад не испорчен какими-то кондиционерами или какими-то пластиковыми выдающимися окнами. Там, где даже есть пластиковые окна, они сделаны под цвет дерева, и это не может не радовать. Вот интересно, видите, вот такая вот будка. Возможно, я не знаю, что она символизирует и кто там должен выглядывать. Возможно, как в Черновцах, кто был, тот знает, там какой-то каждый час или каждые 3 часа должен был высовываться флейтист и проигрывать какую-то мелодию. Не знаю, честно говоря, не знаю. Если в интернете что-то найду, обязательно вставлю это в видео. Так вот, чтобы не пропустить видео с Бессарабского рынка, я рекомендую максимально вам подписаться. Колокольчики, не колокольчики, это дело уже ваше. Но подписавшись, вы сможете не пропустить мои видео. Так, давайте посмотрим цены. У нас вот такая снэк, фастфуд. И что у нас тут есть? У нас тут есть шаурма. Шаурма курячая, да? Мини есть 80 гривен, средний 95, стандарт 120, велика 150. Шаурма из телятины, это курятина, да? Ниже у нас телятина. Телятина средняя 110, стандарт 135. Хумус стандарт 70, картошка фри 50, средняя 90. Хот-дог стандарт 75, подвійний 100. Вот так вот выглядит вот этот вот фастфуд бар. Шаурма с куркой, вот тут вот такие вот штуки в виде комбо. Картопля фри, кока-кола, но, видимо, сейчас пока что этого нету, зачеркнуто все. Выглядит это довольно все аппетитно. Вот такой вот вертел у нас, видите, все крутится, жира, все вкусно пахнет. Лаваши, лаваш пита 80 гривен за 10 штук. Очень удобно, когда продавцы, независимо это на рынке, независимо это вот в таких точках в центре города, когда они на видном месте размещают номер банковской карты, потому что я не знаю, как вы, но, например, я очень редко пользуюсь наличкой, и 99% да, каких-то оплат это карта, это банковская карта. Благо дело в Киеве, банковской картой можно оплатить абсолютно везде, ну, кроме
маршрутки, раз, и, ну и рынка, два. Все. И то на рынке очень часто встречаю, даже у каких-то бабулечек, божий одуванчик, встречаю возможность перевода на карту. Представьте, ну такие вот интересности. Когда-то вот это вот место, где я сейчас нахожусь, оно было проезжей частью, и оно было очень таким, ну, не злачным местом, но каким-то очень странным, потому что тут в 10 рядов стояли автомобили, по центру небольшая площадка, вот по ширине автомобилей была проезжая часть для того, чтобы просто срезать путь. Сейчас, по сути, все то же самое, но сейчас автомобили могут с Тараса Шевченко съехать вниз, завернуть за Бессарабский рынок, ну и там уже проехать кому куда нужно. Или, вот как сейчас они уходят влево, вон моноколесник, кстати, едет, уходят влево и по ту сторону точно так же могут это все дело проехать. Какой смысл был раньше от того, что тут была проезжая зона, я, честно говоря, не понимаю, потому что там был автомобиль, второй был автомобиль припаркован, с этой стороны был один автомобиль, тут второй автомобиль, и по центру маленькая дорожка для проезда автомобилей. Все. Тут в час пик, да и вечером, когда все шли в какие-то вот увеселительные заведения, караоке, бары, постоянно была пробка, и тут проехать было просто физически невозможно. Вот такой вот Бессарабский рынок. Давайте одним глазком заглянем для такой затравочки, чтобы вы понимали, что нас будет ждать в следующих видеороликах, для того, чтобы вы подписались и посмотрели. Просто заглянем, посмотрим, насколько он прекрасен в 6 часов вечера. Уже все разошлись по домам, да. Вот такой вот рынок, видите, такие огромные куполы, даже вон есть, я смотрю, камера висит, да. Вот такой вот большой крытый рынок, Бессарабка называется. Сюда нужно идти ближе к утрам, к утрецу. Есть еще продавцы, но уже людей мало, поэтому все завершили свою работу. Друзья, будем с вами на Бессарабке, будет видео, будут цены, будет экшен. Я уверен в этом. Я сейчас, знаете, друзья, себя чувствую на каком-то туристическом Средиземноморье, где с одной стороны играет музыка, с другой стороны играет музыка, там гудит какие-то автомобили, какие-то мотоциклы, люди общаются, везде какие-то запахи, везде что-то готовят. Это центр Киева, это Бессарабка. И сказать, что в стране сейчас война, язык даже прям вот глядя на это все не поворачивается. Люди, видите, кофейничают, пьют, едят, смотрят, общаются. Конечно, им это запретить никто не может, но, конечно же, нужно при этом помнить о том, что буквально в каких-то 400, может быть, даже и ближе километров происходят военные действия. Вот, видите, даже можно заглянуть отсюда, посмотреть, что у нас готовят. Белый налив. Вот такие вот бочки. Друзья, центр Киева, время 6:30 вечера. Люди едут домой, люди отдыхают, люди после работы собираются с друзьями. Друзья, и вы знаете, для меня вот показатель, когда наступило настоящее лето, когда уже наступила весна, можно так сказать, это когда на дорогах появляются именно мотоциклисты, не скутеристы, не велосипедисты, а именно мотоциклисты. Потому что они двигаются на огромных скоростях, они, обдуваемые ветром, постоянно замерзают, мне кажется, замерзают. И если велосипедисты, они катаются и зимой, и летом, в любое время года, то именно мотоциклисты, это лично для меня, не знаю, как для вас, показатель. Обходим Бессарабский рынок с противоположной стороны. Тут всегда, когда я прохожу, я всегда удивляюсь, проезжаю, я всегда удивляюсь
находчивости парковщиков и находчивости автомобилистов, потому что там, где мы видим с вами огражденные столбиками зоны, да, вот именно в эти даже столбики умудряются заезжать автомобили. То есть они просто эти столбики пригибают. Понятное дело, что днем тут просто все забито под завязку. Пригибают эти столбики по инициативе, я думаю, что по инициативе парковщиков, хотя в Киеве парковщиков нету, их не существует просто. Любая парковка оплачивается или через приложение, или в таких терминалах. Вот. Парковщики незаконны, и если вы их видите, вы можете смело вызывать просто на них полицию, ну или просто не платить. Ну, конечно же, если не боитесь, что вам при выходе пробьют колеса. Вот, смотрите, еще 4 входа в Бессарабский квартал. Вон, смотрите, сверху прям на нас смотрит такой вот буйвол. Даже если не поднять голову, наверное, и не заметишь. Интересные штуки, которые тут же в Бессарабском продают. Давайте посмотрим, что тут у нас есть. Солодка в тихо, пикантный десерт. Это по ценам у нас. Одна штука 170 гривен, бокс из 4 штук, вот такой вот бокс, видите, 600 гривен. Интересно, з чого воно зроблено. Розказати вам. Розкажіть, якщо. Це найсмачніші десерти, які є такої форми. Там вершково-заварний крем, зверху це шоколад. Давайте отак можу стати, щоб спрятати. Там вершково-заварний крем, а зверху це шоколад. Є з білим шоколадом, є з молочним шоколадом. Це дуже смачно. Ну це круто, як подарунок взагалі. Ну, просто навіть просто так з'їсти дуже прикольно. Да. Це дівчатам, а це чоловікам треба дарувати. Все просто. Ще є мило, свічки, льодяники ось такі. Так, це у нас інста, да? І телефон. Якраз. Обов'язково Ми найперші в Україні, хто почав робити такі десерти. Ну, вірю, бо я не бачив. Дякую за інформацію. Да. Успіхів вам. Думал, что перед входом просто стоит клиент, ждет продавца, а это оказался паренек, именно продавец. Не, очень-очень такие, знаете, вот креатив. Вот в одном из прошлых видео, когда я ходил по Ревудского, да, по рынку на Ревудского, давайте посмотрим на Бессарабке в центре города, что у нас по ценам. Бургер из рваную телятину 275, вот так вот он выглядит. Бургер классичный 265, шаурма с курятиной 190, салатик, микс салатик с креветками 330, супчик, ну, допустим, борщик, да. Борщик у нас стоит 185, правда, не знаю, сколько тут граммовка. Горячие стравы, какие-то горячие стравы, спагетти карбонара 229. Ну, вот так вот вам посмотреть цены. Омлетик 145. Не самые дешевые цены, но это Бессарабка. Это Бессарабка, это центр Киева. Хотя, с другой стороны, друзья, если переводить гривны, да, в доллары, а я напомню, что на сегодняшний день, чуть ли не середина апреля месяца, курс доллара 39 гривен за 1 доллар или 42 гривны за 1 евро, вы берете, переводите 135 гривен, или сколько там было, 165 гривен, ну, допустим, в евро. Это выходит сколько у нас? Это выходит у нас 4 евро. 4 евро, друзья, 4 евро за там, бургер или за какой-то комплект. Выходит 160 гривен, да, даже меньше. За 4 евро, ну, где я был, где не был, я так и не помню. В некоторых странах вы даже чай за 2 евро не купите. Пару лет назад вот такие вот собачки, вот такие вот шарики, пушистые собачки пользовались популярностью. Просто у каждого второго были такие собачки. Потом появились корги, как-то перешло внимание вот с таких вот
шпицев, или как они называются, шарики, называю их шарик, перешло внимание на корги. Сейчас я даже не знаю, какие вот популярны собаки, такого вот какого-то подавляющего, преобладающего количества четвероногих я не замечаю. Есть и таксы, есть какие-то вот эти вот не той терьеры. И вот я вставил картинку, вот эти вот про этих я говорю, тоже их большое количество. Каждому свое. Мода и на собак, мода и на одежду, мода и на транспортные средства, да. То есть если раньше про какие-то электросамокаты даже и задумываться никто не мог, то сейчас летом легко. Друзья, давайте, чтобы этот день у нас завершился вкусно, а не только интересно, мы с вами сейчас вот прямо влево зарулим и прикупим киевскую перепечку. Я пару раз проходил это место, я пару раз показывал вам это место, но я не покупал давненько киевскую перепечку. Вот, кстати, про этих собачек я говорил, что на замену корги они пришли. Не знаю, как они называются, подскажите. Зайдем мы с вами в киевскую перепечку, купим и вернемся сюда. Для меня это несколько минут, для вас это секунда. Крещатик прекрасен всегда, и днем, и вечером, и в светлое время суток, и в темное. Он прекрасен настолько, что даже девушки, видите, хотят весенние новые фотографии или видео для своих соцсетей. Так, друзья, подходим к киевской перепечке. Вот прям вот тут вот за углом, видите, по столикам, конечно, вы сразу понимаете, что это у нас киевская перепечка. Цена у нас 40 гривен. Сейчас мы с вами как раз это дело попробуем. Добрий день, будь ласка, одну перепічку і колу одну. Дякую. Так, друзья, вот я перешел, приземлился, вот с той стороны я был, вот там где ЦУМ, обошел, лень уже вставать, и приземлился вот на такой вот прекрасный фонтан, который работает летом и не работает в апреле. Сзади меня мушля, сзади меня люди на парапете сверху тоже трапезничают, кто-то садится, кто-то встает. Ну, а я сейчас перекушу киевской перепечкой. Вот так вот у нас она выглядит. Извиняюсь, что я ее уже обглодал, объел немного. Как она выглядит. Сорян, что одной рукой. Вот так наша киевская перепечка выглядит. То есть, по сути, что это такая? Это тесто, в ней сосиска и максимальное количество масла. Максимальное количество масла, в котором эта булка варилась, жарилась. Я даже не знаю, как ее обозвать. Запивончик Кока-Кола. Сказать, что вкус из детства, наверное, не сказать ничего, но вкус, честно говоря, мне нравится. И вообще, вы знаете, друзья, все, что вредное, то вкусное. А то, что полезное, то, конечно же, есть никто не захочет. Ну, такое мороженка. Видите, вот девушки купили мороженое. Классное мороженое. 45 гривен за 100 грамм. Только что Хаски чуть не утащила мою булку. Было бы кумедно. Друзья, в общем, на этой вкусной, не сильно полезной ноте, я имею в виду перепечку, завершаем этот прогулочный вечерний променад по Киеву, по Крещатику. И переходим в следующее видео, которое уже выйдет завтра. До новых встреч, новых видосах. Ну, конечно же, не забудьте пальцы, комменты и подписки. До новых встреч, новых видосах. Всем пока.